слопал свою порцию, а теперь заглядывается на миску Мэнни. Эй, а можно так Мэннику не сверлить взглядом и не облизываться? Он как бы тоже покушать хочет спокойно. Я понимаю, что в чужой миске всегда еда вкуснее кажется, но совесть тоже нужно иметь. Вау, вау. Ты вообще кто такой, чтобы мои нервы беспокоить, а? Ты вообще, ты кто мне?